глазки продрали. Вау! Смотрите, какой ветер, стула улетела. Холодно. Ох, небо хоть посветлело все. А, чистенько. Ни одной тучки. Ой-ой-ой-ой-ой. Сейчас ветром сдует. Идем кофе попьем. Хорошо, ребятки. По 100 грамм бахнем с утра. Лег себе какой-то навороченный кофе купил. Уже половина на полу. Вот такие вот штучки-дрючки называются. Это называется, смотрю в книгу, вижу фигу. Ой, сунула эту штучку без машинки в кофеварку. Нормально. Выпила обычный кофе, он никакой. Сейчас попробуем из щелдочки сделать. Что у нас получится. Ну-кась, ну-кась, капни нам что-нибудь хорошего, вкусного. Воскресенье на дворе. А мы с вами попробуем новый кофеёк. Более кремовый, чем обычный рассыпной кофе. Так, Лилёк уже тут. О, сейчас пойдем глазки продирать. Глазки продирать. Стою в пижаме еще. Полупижамное настроение, так сказать. Воскресенье. Просыпаемся медленно, но уверенно. Не на раз-два и Галя дома. Еще медленней. Вот этот кофеек вставит мозги на место. Хорошо. Хорошо, но мало. Ну ничего. На сегодня хватит. Так, господи. Что мы выдумываем в крыше? Ладно, идем умываться. Знаете, когда с утра, в воскресенье, морда в смяточку. Красота. Ах! Открываем глазки медленно, но уверенно. Ладно, ребятки, я умываюсь, потом мы что-то с вами сообразим. Фильм ужасов. Снова с вами бабка Ёшка, пой, не разговаривай. У нас же сегодня вечером гуляночка, так сказать. День рождения будем Алёне отмечать. А при чем тут морда? А вот так вот в масочке и пойдем. Снимай маску, фантомас. Мы тебя узнали. Ну, это вы узнали. Потому что я с вами разговариваю. А так выйди на улицу. И фиг, кто узнает, что это Лилёк одел маску. Что и выходите. Ну-ти. Мазните чуть-чуть. Чуточек. Мне, кстати, надо пойти Луиджину рубашки погладить. Пойдем. Представляете, такая... Заходит Лилёк в Луиджину. Надо же сначала руки отмыть. От масочки, так сказать. Нравится, да?
Тихо. Отдай моё лицо. Шкурный вопрос, ребята. Слова нервным. Прошу покинуть помещение. Не хочет. Все, будем ходить в маске. Горькими слезами истекает спрут. Комиссар Катани катит баламут. Мы сеньоры с Кузи, тоже иваньки. Есть у нас в союзе круче мужики. Кожаная шляпа, кожаный реглан. А под ним 12 огнестрельных ран. Но не в чести умора слезы лить ручьем. Если пуля дура, значит поживем. Шкура и рулет. Ой, я не могу. Что же буду делать? Каталкин, помоги. Картошку с глаз повытягивали. Все, ребятки. Красоту навели. И куда мы с этой красотой? Сидираты сеять. Пока их там моль не трахнула. Моль, знаете, что она такая? Подлючка. Они у меня с прошлого года стоят. Я еще их не смотрела. Витрюган на улице. Сейчас меня с моим новым лицом сдует всю. Ну ничего. Ничего страшного. Мы не боимся. Мы оденемся. Рубашечки погладим. Вот такой кремчик у меня. А? Новенький. Хорошенький. Все, готовы? Ладно, вы дома сидите. Там ветер.
А я побежала. Отсеюсь и доложу. Сам гуляю, сам собі я наливаю, от така то доленька моя. Сам п'ю, сам гуляю, сам собі я наливаю, де прийдеться, там лягаю я. Раз додому йшов з роботи і зайшов до куми, запитати, як здоров'я цієї різни. Заблищало дно в стакані, а проснувся на дивані, хто підскаже, що за чортівня. Заблищало дно в стакані, а проснувся на дивані, хто підскаже, що за чортівня. Сам п'ю, сам гуляю, сам собі я наливаю, от така то доленька моя. Сам п'ю, сам гуляю, сам собі я наливаю, де прийдеться, там лягаю я. Раз до клубу у суботу я чогось забрів, біломор курили хлопці і я захотів. Два часа як тузик гавкав, кукурікав, внукав, м'явкав, хто підскаже, що за біломор? Два часа як тузик гавкав, кукурікав, внукав, м'явкав, хто підскаже, що за біломор? Сам п'ю, сам гуляю, сам собі я наливаю, така то доленька моя. Сам п'ю, сам гуляю, сам собі я наливаю, де прийдеться, там лягаю я. А учора бачу, в хаті бігають чорти, караул, кричу до кума, бачиш, і ти? Що, вже білочка хапає? От дурненький, от ти знаєш, що вона спухнастий під постом. Що, вже білочка хапає? От дурненький, от ти знаєш, що вона спухнастий під постом. Сам п'ю, сам гуляю, сам собі я наливаю, от така то доленька моя. Сам п'ю, сам гуляю, сам собі я наливаю, де прийдеться, там лягаю я. Сам гуляю, сам собі я наливаю, де прийдеться, там лягаю.